Здесь вход в одну из самых длинных систем, которые есть пока что в окрестностях Одессы. У нас их несколько таких, почти все локальные, хотя с этой можно перейти в Усатово, оттуда можно перейти под Одессу еще. А здесь это один из таких достаточно простых общедоступных входов. Если есть хоть какое-то маломальское чувство самосохранения, то можно туда идти и гулять. Такой тишины, как здесь, нет нигде, она вот тебя обволакивает и ты весь в этой тишине. Если погасить свет, то и такой темноты нет нигде. Как бы ты ни закрывался, все равно в городе ты будешь, за городом, неважно, все равно, хоть луна, хоть звезда, да пролупит тебе чуть-чуть света. А здесь кромешная темнота, и это очень классно. Это, ну, как-то очищает тебя, опустошает от проблем, и ты, ну, так, чуть ближе к земле становишься, что ли. когда усиленно все это дело развивалось, давно тому назад, несколько спелеоклубов, прям войны между собой устраивались. Ну и тогда каждый уважающий себя подземщик должен был иметь свою какую-то метку, марку, которую он ставил на стене. И сейчас до сих пор ребята уже повзрослевшие приходят. О, елки, говорит, а это же моя метка. Вот тоже чья-то метка. А, явно, ВФ, 96-й год. Народа было много, и сейчас их много. Иногда встречаешь под землей и первый раз вообще видишь, хотя вроде как в одном направлении все двигаемся. Все эти подземелья, 90% своем, это служили целью добыть камень. Есть два типа, ручная выработка и машинная выработка. Машинная выработка отличается, у нее всегда ровные стены, высокий потолок. Машин тоже там есть четыре, по-моему, вида различных. Но это, естественно, это одна из самых старых, это ручная выработка. И одно из правил, весь камень, который не кондиционный, его складывают либо под стенки, либо в опасных местах, вот как здесь. Вот это все бы уже давно рухнуло и не было бы прохода, если бы кто-то бережно вот здесь не сложил эту стеночку с проходом. За счет чего уже столько лет мы можем здесь ходить. Под самой Одессой, как таковых, каменоломень было минимально. Есть до сих пор работающие системы. До сих пор люди ходят под землю и выпиливают этот камень. Ну, правда, уже давно никто руками не пилит. Все пилят исключительно машиной. Но вот тут вот четко видно, как выпиливался камень. Видишь, это все вручную. Пилой пропиливалось с одной стороны, с другой стороны. Сверху забивали ломы. Вот прям видно, как они заходят. Выпилили, выломали кусок. Потом этот кусок уже на полу распилили на камне. Вот следующий, следующий. И вот так вот оно пошло. Есть люди, которые ходят и ищут именно в плане истории, в плане реликвий каких-то, увеличение знания местности. По всем данным, вот именно это была партизанская стоянка. И здесь нашли оружие, здесь нашли одежду, здесь нашли патроны. Это было достаточно давно, но даже уже лет 5-7 назад, по-моему, при мне здесь с металлоискателем нашли подсумок патронов. Они все были воткнуты вот в эту стену для сувениров. Ну и буквально за год вся стенка разошлась. Искали что-то интересное в своем детстве. Я думаю, все по чуть-чуть. Попался товарищ-друг, который позвал. А здесь я понял, что чувствую себя как рыба в воде. Легко бегаю, легко ориентируюсь. Зал крещения. Факт тот, что он датирован 72 годом, 30 июля, когда создавали зал. Здесь был огромный стол на 150-200 человек. Мы сейчас практически ходим по нему. Вот, и вот он ушел сюда. Тут, кстати, уже есть немножечко воды. Да, вот место занижается. И всегда можно было и посуду помыть после застолья. И здесь же рядышком уже озеро. Не все, конечно, это понимают. Некоторые не могут проснуться, некоторые не могут заснуть. Ну, темнота и темнота. Сложно осознавать, сколько времени на поверхности. Даже вроде как бы люди, у которых настроены четко биоритмы, биочасы, все равно здесь сбиваются и не могут ответить точно сколько времени. Я здесь могу ходить исключительно по своей памяти, а не по картам. Но, в принципе, это несложно, если не, не, незначительные такие себе меры предосторожности соблюдать. Если ты идешь под землю, ты должен сказать, кому-то куда ты идешь. Это, ну, очень важное правило такое, потому что если тебя там завалит, и никто об этом не будет знать, тебя не начнут искать. А так, если понял, что потерялся и не знаешь, куда идти, и знаешь, что тебя будут искать, то лучше сиди, возьми камень и лупи им по полу. Такой ударный звук очень, ну, распространяется далеко и слышен хорошо. Крики вообще не слышно. Пористая структура гасит все полностью. лидве моей не мешай соловей но это явно что-то не современного фольклора <свят> вот это тоже расчищали явно видишь камнем было заложено расчищали чтобы добраться до самой сути до рисунка ребята ж делают ну для памяти сохраняют это все дело делают фотографии привязывают это к картам под земли потом это привязывается к карте поверхности и очень много есть уже там, ну у них, конечно, это все частные архивы. Ребята выезжают в компании, 10-15 человек на 2-3 дня и проводят топосъемку района. Это у тебя планшетка такая большая, миллиметровка, рулетка на 30 или на 50 метров несколько компасов, потом это все на кальку скидывается, потом это все переводится, возможно, в электронный вид, хотя у ребят большинство все-таки в бумажном виде. Это никому не интересно, скажем так, кроме вот таких вот энтузиастов, которые берутся и по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть скрупулезно это собирают. И я как-то гулял здесь и встретил компанию, я удивился, вся стена была там изрисована баллонами. И тут прихожу, вся стена почищена. Стало интересно, кто что. И тут встречаю людей с железными щетками. Люди просто там в свои выходные дни спустились вниз, там их 15 человек, перчатки, щетки. И чистят стены под землей в катакомбах. Ну, с одной стороны, кто-то скажет глупость, а с другой стороны, потом заходишь видишь чистые красивые стены. И реально радуешься. Большинство систем под городом были пульпированы еще в советские годы, потому как все равно по чуть-чуть оползало. Как только где-то строится новый микрорайон и есть вероятность, что под низом будут полости, неважные выработки, системы, шахты, то, собственно говоря, там есть особая бригада, они приезжают, бурятся дырки, потом туда опускаются люди на веревках, проверяют, нет ли полостей, если находят полости, соответственно. Их обследуют, делают топосъемку, делают карту, а дальше они пульпируются. Пульпа – это когда шланг с водой опускается в эту дырку, и ты туда засыпаешь песок. Но только это в промышленных масштабах. Цистерны фигачат туда воду, камазами засыпается песок. И вода, как транспорт, доставляет этот песок в самые дальние уголочки, замывает его. И пульпируется по чуть-чуть по, по мере того, как строят новые дома. Это все дело пульпирует. Падает и много падает. Сейчас э, зачастую. Тут вот у нас тут был шикарный э, э, подземный колодец, шахтерский так называемый. Ну, кстати, вот это вот относительно недавно упало. Здесь был свободный проход. Ух ты. Дальше все равно все рушится, все заваливается. Но в основном они как-то по-тихому проходят. То есть, ну вот, года идут, ходишь-ходишь, раз, вот, замечаешь, здесь было место нормально, а сейчас обвалило район. Так, конечно, с одной стороны, грустно становится, что природа по чуть-чуть забирает у тебя то, где ты можешь чувствовать себя волком-одиночкой. Ходишь, ни от кого ничего не зависишь, делаешь, что хочешь.